Известный немецкий исследователь Паллас отмечал: легко можно догадаться, что самое главное внимание эти рыцари-черкесы уделяют своим прекрасным лошадям. Дело, которому предаются с большим рвением и вниманием, не меньше, чем арабы. Но черкесы выращивают не только прекрасных, но в то же время сильных и выносливых животных, которые способны переносить голод и изнурение, и также превосходны в скорости, поскольку для успеха их военных предприятий они полагаются на превосходные качества своих лошадей. Почти каждая знатная фамилия князей или уздений имеет свою породу лошадей, которым с самого рождения выжигают на ягодицах особые метки. В этих случаях они действуют согласно их скрупулезному обычаю, так что тот, кто попытается выжечь клеймо, принадлежащее дворянину, на лошади обычной породы, может за эту подделку поплатиться жизнью. Самая выдающаяся порода черкесских лошадей называется шаллох. Она находится во владении фамилии Толостана. Эта порода особенно ценна своей выносливостью, силой и скоростью более чем своей красотой. Ее отличительный признак – это круглые подковы, то есть копыта, без стрелок. Паллас в путешествии по южным провинциям Российской империи в 1793 и 1794 годах